Никогда не относитесь к Слову Божьему, к тому, что вы просто знаете. Знание имеет один уровень. Это уровень полученной информации. То есть вы что-то услышали и запомнили, и все. И вы это знаете. Но Библия говорит еще об откровении. Откровение имеет много уровней. И оно отличается от знаний. Часто можно услышать в церкви такие слова: «Я это знаю, я это уже слышал». Но, друзья, послушайте, Библия говорит мне, что знание делает нас гордыми. Знание нас надмевает. Но то, что нас строит и созидает как личностей, это любовь.